Я себе не нравлюсь. Жить свободно, расслабленно и припеваючи. Что вы не любите свой голос, помните, что вы не любите себя. Почему? Why? Здравствуйте, меня зовут Руся, я вокальная имиджмейкерка. Очень часто люди говорят о том, что они стесняются свой голос, страшатся своего голоса, не любят свой голос. Вот периодически люди, с которыми я работаю, говорят мне: Я себе не нравлюсь. Я не люблю свой голос. Давайте с вами порассуждаем о причинах нелюбви к собственному голосу. Хочу сказать, что если вы не любите свой голос, та-дам, вы не любите самого себя. Если вы испытываете какую-то неприятную эмоцию, когда слушаете свой голос, это значит, что есть какие-то вещи внутри вас, внутри вашей идентичности, которые вы также не воспринимаете, не любите, не можете их принять, полюбить, сраститься с ними и жить свободно, расслабленно и припеваючи. Конечно же, вот эта нелюбовь к себе, она коренится в детстве, когда родители с нами общались, когда они нас приветствовали в этой жизни и готовили нас, собственно, к нашей взрослой жизни. Если ваши родители не говорили вам: «Солнышко, я так тебя люблю, ты появилась на свет, и это сделало мою жизнь более счастливой и радостной. Что бы ни происходило, ты всегда мой ребенок. В любой ситуации я остаюсь на твоей стороне, потому что я твой родитель, а ты мой малыш или малышка». Если этого не было в вашей семье, то, скорее всего, вы растете личностью, которая не может себя принять. В глубине есть такое убеждение, что я недостойна любви просто потому, что я есть, просто потому, что я существую. К сожалению, у людей, которых воспитывали советские и постсоветские родители, которые еще не имели этой роскоши ходить к психотерапевту и понимать устройство своей личности, дети советских и постсоветских детей, они очень часто вырастают взрослых, которые не любят свой голос. Это так жаль, так печально. Но есть и хорошая новость. Хорошая новость такая, что при работе с голосом вы обучаетесь любить вокальное выражение своей идентичности, а следом за вокальным выражением идентичности вам гораздо проще полюбить и принять свою идентичность, вернее, ее составляющие части. В общем, если вас парит этот вопрос, что вы не любите свой голос, помните, что вы не любите себя. Поправить это можно либо на когнитивно-поведенческой терапии, где терапевт исследует ваши ментальные схемы, смотрит, какие нарушенные потребности стоят за той или иной схемой и как можно эту схему изменить. То есть это тупо тренировка новых нейронных связей и тренировка новых реакций. Либо вы можете заниматься голосом, и когда настанет этот момент, когда в процессе тренировок, он всегда наступает. В процессе тренировок вы гоняете всякие упражнения, дышите, звучите. И тут в какой-то момент, в один из дней происходит такое magic, и вы кайфуете от того, как вы звучите. Я вас уверяю, тот человек, который хотя бы раз в жизни познал, что такое открытый, здоровый, разжатый голос, Возвращаться уже в зажатый, например, не хочется совсем. Точно так же, когда мы занимаемся, скажем, осанкой, и вот мы на танцах в спортзале выравниваем свою осанку, мы получаем опыт этого наслаждения от прямой спины, от прямого хождения, как это приятно вообще ощущать, уже сутулиться назад не хочется. Конечно, это не сохраняется навсегда, как и с голосом, но, тем не менее, работая с голосом, получая практику любви вокального выражения своей личности, вы способны вернуть это восхищение не только вокальному выражению, но и своей личности. Что я хочу сказать? Занимаясь голосом, вы можете приблизиться к своей идентичности, к своей личности. Любя свой голос, вы можете полюбить себя. Любить себя – это бесценное вообще чувство. Я, например, тренируюсь уже много лет. Конечно же, иногда это чувство любви к себе от меня ускользает, но в корне я знаю, что я себе лучший друг. И, по-моему, это слышно по голосу. Я вас приглашаю на тренировки в приложении Vocal Image. Я вас приглашаю изучать контент на канале Vocal Image. Пожалуйста, подарите себе роскошь и наслаждение звучать красиво, хорошо, свободно, струящийся, разжато, и наслаждаться этим. И, конечно же, в ответ за наслаждением голосом наслаждаться самим или самой собой.
Будьте в любви.